А тебе тоже? Да блин, запарь. Иди нахуй. Да подожди, что это бухать. Я тебе говорю, выходи за меня, ты согласна? О, Господи! О, Господи! Я согласна! А чё ты? Я думала, ты меня поцелуешь, а ты меня гладишь. Фу, неблагодарная тварь. Я так счастлива. Домой? А твой счет, за мой счет кольцо. Твой счет скальпа. А мне тебе надо? Что ж, чёрт? Кто кому давать будет? А мы вдвоём будем давать. Как так? Ой, ты покажи. Давайте. Валя, бери. Я держу, смотри. Кто первый будет ноги раздвигать, у кого будет торчать у первого? У меня. Ясненько. А хуй его знает. Нос. Носом. Да, Кристин, ты запарила. Я думала, ты просто. Вот ты, блядь, как всегда, я не знаю. Я сейчас переверну сама, я хочу позаботиться. Опять вы извращенки. Одна, блядь, жениться предлагает, другая только, блядь, чтобы ей руки засунули куда-то, пиздец. Ебать.